Здравствуйте. Здравствуйте. Вы э, хлебушек покупали? Да, и батон я покупаю. Да? А какой вы хлеб? Ну, вы батон какую? покупаю за 8,90. Моя семья ест. Батон за 8,90. Да, практически день. все время. М -м. Дорого. Что сделаешь? Да, будем Куш... Кушать надо, кушать Хорошо. надо. Все. Здравствуйте. Здравствуйте. А, как, как доброе утро, во-первых. А, расскажите, пожалуйста, как ну как торговля идет? Больше людей бывает, меньше. Вы кто? <свят> Громадский ТБ при Мы снимаем сюжет по поводу незаконной установки мафов. Вот. А как бы могли бы вы нам показать документы на установку вашего заведения? что я приглашаю менеджера он с вами общается потому как я здесь совершенно недавно естественно без проблем <связать> вы вы не должны допустим ну как бы иметь этих документов могли бы вы позвать человечка который может нам показать эти документы хорошо Сейчас. ну что там трубочку вам даю труб трубочку а, а, а есть громкая связь нет тут нету на этом телефоне нету слушайте алло здравствуйте как, как, как вас зовут? С кем я общаюсь? Андрей. Очень приятно. Меня зовут Илья, я журналист громадского ТБ про Азовья. А, расскажите, пожалуйста, вы бы могли нам показать документы на а, аренду земли для вашего киоска? Я так понимаю, это ваш киоск, да? <тулевые> <музык> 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 я понял. Спасибо большое. До свидания. Спасибо. Значит, уважаемый Андрей, который вроде как и не частный предприниматель, но он сказал, что он имеет представление о этом киоске. Значит, он сказал, что документы лежат на буквально столе у Бойченко и ждут рассмотрения на ближайшей сессии городской по этому киоску. На вопрос, киоск продолжает работать незаконно, он сказал, что пока что да. Вот. Но ответил, что господин Бойченко Сказал, что ну, до сессии киоски будут работать, никто их трогать не будет. Вот. То бишь в очередной раз э, мы видим, насколько э, наш городской голова хочет э, заниматься покрывательством ну такого беспредела просто. А вы спросили согласие, когда устанавливали здесь киоск? А я не устанавливала, я реализатор. А покажите, пожалуйста, документы на аренду земли. Ребята, это у хозяина все Вызывайте хозяина. Вызывает хозяина, сказала, что документы, если надо спрашивать у него. Ждем. Пишет что-то. Документы в горсовете, пожалуйста, обращайтесь. ЧП Тимофеева. ЧП Тимофеева. Wow. Вау! Громадский ТБ при Азове. Что не надо снимать. Что не надо снимать? Я хлеб хочу купить. Хлеб хочу купить. Нет, нет, А чё? А чё? Нет, не хочу. Да. А шу, а, шу, а я хочу. Откройте, пожалуйста. Хорошо, у меня есть начальство. Хорошо, у меня тоже есть начальство. Говорю, Расскажите. Скажите, на каком основании вы здесь продаете хлеб? Это все вопросы к начальству. Набрать его номер телефона. Давайте, его... вызывайте начальника сюда. Здравствуйте. Можно вас на секундочку? А чего? Не хочу. А? Не хочу. А я хочу с вами пообщаться. А чего? Меня Илья зовут. А вас как зовут? Спасибо, да, честно, не хочу. А, а, хорошо, раз не хотите общаться, то, пожалуйста, предоставьте документы на аренду земли для этого киоска. Хозяина, можно, пожалуйста, сюда вызвать, позвонить, неважно. Хорошо? Только, ну, не закрывайте... А, вы, не, не закроете. Ждем. Сказали, сейчас будут звонить, все будет хорошо. Илья, да. Вот, я позвонила, вы общались с Андреем, это одно и то же. Это ага, и же одно фирма. и то же. Да, так я что понял. вот все к нему. Я понял. Спасибо большое. Пожалуйста. До свидания. Все. Это наш тот же Андрей, с которым мы общались сейчас по телефону. Это все одно и то же. Ну, ничего, сюда тоже приедет сейчас милиция. На каком основании установлен этот киоск? Вы ну, не знаете? Не знаю. Так, ребятки, все. Не, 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 Я не, подождите. Не, не, не препятствуйте журналистской деятельности. Откройте, пожалуйста. Откройте, пожалуйста. А, все тот же Андрюша. А, ну, тут не, не, ну, значит, тут все да вот бабушка, понимаете, без безнаказанностью да. боремся, понимаете? С Андреем разговаривали, да. общались. То же самое. Одна и же. То же самое. Все тот же наш Андрюша, уже третий. Вот, да, с какой подожди? Раз, третий. два, три. А могли бы вы показать документы на установку этого мафа? Ну, откуда они? Это у хозяина там бухгалтерии. У меня нет таких документов. А могли бы вы его набрать? Чтобы сейчас он или, или привез, или показал нам. Начальник не Андрей сначала. Это менеджер у нас, Андрей. Менеджер. Вы ему сейчас будете за ними, да? Да. Ну не стоит тогда. Хорошо. Звонить не стоит. Не, не стоит. Все то же самое, я понял. Спасибо большое. Пожалуйста. До свидания. Скажите, пожалуйста, у вас есть документы на аренду земли этого киоска? А я откуда знаю? Это не ко мне вопрос. А, а кто? А кому? Это вопросы к руководителям. Я вообще тут. У вас есть начальник какой-нибудь? Ну, Андрей есть. О, Андрей, все тот же. Но Андрей. он менеджер, он не начальник. Ну, просто все звонят ему. Может, вы просто, чтобы вы понимали, вы не первые. Не, ну я понимаю, что раз откуда бы вы знали. Ну да. Понятно, что я не первая. Ну, да. В общем, точно так же. На, на месте нет документов, да? Ну, а как она у меня может быть? Это все в конторе. А, расскажите, пожалуйста, у вас есть документы на аренду земли, этого киоска? Ой, это вопрос не ко мне, это, это секрет. Как а же, я, я у меня перерыв. Да. <laughs> нет, у меня серьезно, перерыв скажите, на не, серьезно, скажите, у вас с менеджером Андреем вы работаете? Нет. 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 А, а если бы я. Андрей, да. А, Андрей. Все, вопросов нет. Спасибо. А, какие вы партизаны? Здравствуйте, Романский ТБ при Азове. Меня зовут Илья. А вас как зовут? Что вы хотите? С вами пообщаться. О чем? А как у вас идет торговля? Извините. Не препятствуйте журналистской деятельности. Женщина, откройте, пожалуйста. Женщина. Андрей звонит. Андрей звонит? Девушка. Здравствуйте. Здравствуйте. Рома... Не буду я разговаривать. С вами. А что? Не хочу. А что? Не, не Подождите, так, так вы же не заняты. Я ж ничего вам не хочу говорить. Я просто пообщаться. Ну ответьте мне на два вопроса. Девушка. Ну откройте, пожалуйста. Предупредил Андрей, видать, всех обзвонил. А что они не закрываются тогда? А вы только для меня не будете работать или для всех? Шторка маленькая не закрывается до конца. Чем просто интересно. А чего закрываете? Ты не закрывайте, просто не пообщаться. Не снимать, пожалуйста. Хорошо, ну не снимай. Я не желаю. А документы предоставите? Да. На, на, установку МАФа. На какого МАФа? Малая архитектурная форма. Это то, в чем вы сейчас находитесь. Значит, меня зовут Илья. Я журналист Громадского ТВ про Азове. Мы снимаем сюжет по а, незаконной установке МАФов. А, стоит киоск а, «Урожай» который стоит там незаконно. Значит, а, почему? Потому что владельцы киоска отказываются вообще выходить на связь и отказываются предоставить документы на, а, ну, вот, на, на аренду земли. Вот. Также они потребляют, потребляют электричество и тому подобное. В общем, хотелось бы вызвать наряд и узнать. Если